Всем привет! И я замечал все время видео в Майнкрафтах у других, что они в смешариках повторяют кошелек. Я тоже хочу снять, так что я уже механизм сделал. Так, это механизм паркура. Зачем я вообще построил? У меня же есть отдельно для этого прикол мир. Ой, вот он. Итак, ставишь кошелек, а другой смотрит. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. О, кошелек! А тут за веревочку. Вот. Ну, тут можно постараться. Ой-ой-ой-ой. Что я сделал? Хотя... Так как... Кстати, как можно легко выбраться с этой ловушки? Нубикам объясняю. Просто бьем и все. Вот так выбрасываемся. Все. Так можно даже вот так сделать. Но я в творческом выпадке. Но можно обмануть механизм. Вот так можете обмануть, будете поставить все. Сегодня я хотела сказать, что я буду показывать прохождение паркура. Ну, я не доделал его. Ну, все вы это знаете до 7-6, то есть уровня. Я показываю, потому что, может быть, похожие будут паркурчики. Давайте в бег, когда у нас 5-й уровень. Вот, 4-й. Бежим. Тан, тан, тан. Аккуратно обходим. Тан, тан. Прячься. Надо будет этот блок снять. Все, он ушел. Можем вылезать. Сразу можете взять вот этот сундук. Потом этот эндерперл вам понадобится, чтобы залезть сразу вот туда, на 7-й уровень. Но сам я полечу. Тут новая механика. У нас вот здесь находится. Это в 6-й границе. Вот, смотрите. Механика такая. Знаете, Doors? Вот эту игру. Короче. Вот она, механика. Ну, вот так не надо делать самому. Оставьте так. Просто мы можем залезть в шкафы теперь. Вот так нажать на рычаги, чтобы смотрели вверх. Все, вы свободны. Только я таки не понял, как до этого рычага даст. Ой. Ой, да, я могу блоки поставить. Мне все равно. Так темно, конечно, но ничего. И так сойдет, как говорится. Кстати, эти блоки сверху. Как вы, наверное, некоторые поняли. Смотрите. Если мы сломаем этот блок, это правда вершинки. Но это вот так сделаем. Все, пошли. Тут я строил, вагонетка такая. Потом опять нападение. Ну, ладно, всем пока. Я построю. Такое видео снял.
Всем пока-пока.